Первым вопросом повестки дня члены правительства утвердили положение о призыве на военную службу по мобилизации граждан, приписанных к воинским частям для прохождения военной службы или направления их для работы на должностях гражданского персонала Вооруженных сил Абхазии. Проект постановления о внесении изменений в закон о пенсионном обеспечении лиц, проходивших военную службу в органах внутренних дел и их семей, был снят с повестки дня. У Кабинета министров появится своя почетная грамота, которая станет формой поощрения за вклад в развитие законодательства, заслуги в области государственного, экономического, социального, культурного, духовного и национального развития. Такого рода поощрений со стороны Кабмина раньше не было. Удостаиваться грамоты могут граждане нашей страны, также иностранные граждане и лица без гражданства, в том числе должностные лица государственных органов иностранных государств. Следующим вопросом члены правительства определили порядок использования средств резервного фонда местных органов госуправления Абхазии, который создан для финансирования непредвиденных расходов, в том числе на проведение аварийно-восстановительных работ и иных мероприятий, связанных с ликвидацией последствий стихийных бедствий и других чрезвычайных ситуаций. Настоящий порядок использования средств фонда местных органов государственного управления разработан в соответствии с законом Республики Абхазия о основах бюджетного устройства и бюджетного процесса в Республике Абхазия. Так они могут быть направлены на проведение аварийно-спасательных и аварийно-восстановительных работ и иных мероприятий, связанных с ликвидацией последствий стихийных бедствий и других чрезвычайных ситуаций, проведение непредвиденных ремонтных и восстановительных работ, предупреждение ситуаций, которые могут привести к нарушению функционирования систем жизнеобеспечения населения и ликвидацию их последствий, финансирование расходов на проведение общественно значимых мероприятий, проведение неотложных мероприятий в области санитарно-эпидемиологического благополучия населения. Также хотелось бы подчеркнуть, что средства направляются на проведение мероприятий по обеспечению охраны растений и продукции растительного происхождения от карантинных объектов, на финансирование мероприятий по обеспечению надлежащего функционирования местных органов госуправления и им подведомственных организаций и учреждений, а также, пункт 8, на оказание единовременной материальной помощи гражданам Республики Абхазия, прописанным на соответствующей административно-территориальной единице, а также иностранным гражданам, пребывающим на территории Республики Абхазия с видом на жительство. На заседании Кабмина также была утверждена рабочая группа по подготовке проекта закона в сфере нормативно-правового регулирования возведения на территории Республики Абхазия памятных знаков. Единогласно был утвержден и состав Совета государственного внебюджетного фонда инвалидов Отечественной войны народа Абхазии. Кроме того, члены правительства одобрили положение о государственном заказе на издание художественной и иной литературы в абхазском государственном издательстве. Решением правительства участок недр для добычи подземной питьевой воды в городе Сухум передан обществу с ограниченной ответственностью «Идеал». Склад готовой продукции передан Институту сельского хозяйства, а общежитие бывшего Сухумского рыбокомбината включено в перечень объектов, подлежащих приватизации. Также Кабмин утвердил положение по подготовке проекта государственной целевой программы по развитию государственного языка и изменения в состав комиссии по данной программе. Правительство Абхазии внесло изменения в перечень объектов, подлежащих строительству, ремонту и реконструкции в 2019 году за счет средств республиканского бюджета. Данное распоряжение утверждает перечень конкретных объектов и суммы, которые предусматривается потратить на них. В парламенте был на сессии утвержден законопроект о внесении изменений в закон о республиканском бюджете на 2019 год, в рамках которого предусматривалось увеличение средств, предусмотренных на ремонтно-восстановительные работы в объеме 59 миллионов рублей. В целом мы получаем запланированных средств в 2019 году на ремонтно-восстановительные работы в сумме 259 миллионов рублей. Данным постановлением утверждается перечень конкретных объектов и суммы, которые предусматривается на них потратить. Хотелось бы отметить, что в данном перечне в основном мы с вами наблюдаем важные, социально значимые для нашего государства объекты. Это ремонтные работы
по восстановлению, строительству и ремонту ряда, так скажем, важных объектов. Распоряжением Кабмина Национальному банку Абхазии будет предоставлен бюджетный кредит в размере 500 тысяч рублей. Кредит Нацбанку предоставляется в целях восстановления ликвидности и остатков средств финансовой помощи на счетах Банка Абхазии. Решением правительства Дмитрий Хагуш назначен заместителем министра сельского хозяйства.